Я поделю с тобой одною, и еще шепну тебе на ухо. Ты моя ближайшая подушка. Мы четыре ножки, по одной идем с тобой до конца. Если что, всегда за тобой спою. Два писка. Может, будет, Закончили выступление участники младшей группы. И конкурсное выступление продолжают участники средней группы. Хореографический дуэт. Деды Калина и Романенко Татьяна. Учащиеся детской школы искусств города Строя.